Всем привіт, з вами Сирник Кітин і ми записуємо нове відео. В прошлом відео ми виграли Hornet і зараз ми будемо продовжувати грати. Так. Нажимаємо Tab. В прошлом відео я забрав свою душу. Споваясь рожатись не буду. Хорнит був дуже складно, але ми її виграли. І тепер у нас є релок, як пам'ятаєте. Ну, якщо ви дивились попередні мої відео. А ще, будь ласка. Хто не підписаний, підпишіться. У мене всього 15 підписчиків і за всі мої відео десь 200 плюс переглядів. Дуже багато не підписалися. Тому, будь ласка, підпишіться. Будь Я дуже прошу, дякую. Якщо ви підписалися. Поїві! Оп. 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 Зараз. Ой. Угу. Оп. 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 Прыгаем свей. И идем, не знаю, куда идти. Так. А купом. Ну, тут посзначаются уже лавочки. И идем купом, купом, 6... шеш сейчас, Ой. Ну, короче, сейчас, сейчас. Колокол. Без нас. Нет, слушать мы тебя не будем. Мы будем размут. Размут. Ой. Так, поехали. И теперь... mm -hmm. так плавно умеют Так Подождите Мама Ой, я извиняюсь И мы идем в мазанчик. С ним мы говорили И oh, папа надо, папа надо. Найдешь места, чтобы пригодится. Так. Глава Кокон. Тебе когда-нибудь встречались те красивые голубые коконы? Вот они э, сдел, сделала булавки. А нет, мне он и не треба. О, булавка как торговец. С этими булавками можно отметить на карте торговцев и других интересных жуков, которые может встретить на пути. Ну, так. Ну, мы купуємо булавки торговців, бо це сюжет, жертву. Думаю. І у мене не хватає на що далі. Так, еще тут. О, правда торговця. Тут все. Ну, це дуже круто, що у нас є булавки торговців. Зараз ми будемо тут. залишились монетки я не залишились. спущу.

атмосфера тоже Ну, да, а все ж таки я срублю его Ну, я это Все ж таки я срублю Хотя нет. думаю, я не срублю, но я подумаю. Я подумаю, что так. Ну, тут я и то торговцы, а тут торговцев нема. Ага. Сара попробуем вот так побывать. Ой, ладно, не попробуем. Хотя атмосфера это его что-то что мы не думаем, ну, а если мне не сподобается яркость, да. Ого. Угу. фармить интересно, что я вообще тут даже. Ну ничего. Так. Жопа. А, не спамятся. О, почти. Так. О, где мой? Могу... Так. О, мой мой мой. Часто -1. так часто использую в общем так поки идем сюда пока я и карту ладно зара идем за тем Все. Так, кстати, я можу тут сюди допрыгнуть. Полностью уже можу. Ем. Магато якихось чути. Окей, йдемо. После победы над хордом, похоже, что мне туда и треба. Так, дивимось, що тут? Ну, сюди. Так, тут нічого. я честно не знал. Ой. А вы кто? А вы не mm. можете... А! Вы не мирный. Mm. Вы дуже mm. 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 Нет, mm. не мирный. Стоус. О! О! Нет, я не сила ничего. Ой! Это что за хуже? Все вообще нахвата убьємо цел. Поняв. Ага, поняв. Я понял, там надо прийти Ідемо. Тут це непонятно. Я... О, лавочка. Я чую тебя. Хм, у тебя много хэлл. Что такое хэлл? Дай мне свою хэлл, видишь, что хорошее. А что а такое хэлл? А, монетки. Такое чувство, что что-то что пытается меня развести. Да, я вижу. Давай, да. 3, да? Таким самим. Да. Э, а, уже ты, а, ты, а, ты думаешь иначе, дай мне, давай, ты, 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 ты. Ну, давай. Дай я давай, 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 покажу. Дай, хочешь их, если ты в самом в самом деле хочешь их, я их продам за хэл. Много хэл. Ты серьезно. Ну ты серьезно. <sighs> ты серьезно, ты у меня забрал все меня, все. Подавай тскалар. А вот о чем я сюда пришел. Маленькие чубыльки. А! Ты ж ми. Я же Мне жалко его. Тут заработал? Мы помним старейшину. это все? Мы помним старейшину. Старейшину. Да, да. Просто надо. Понял, а вы не помните, где ману брать? Может, да, остальную маму? Чтобы я определился как-то. Самое чуть и шарик mm -hmm. в принципе я mm -hmm. а нет печаль mm -hmm. понятно mm -hmm. <laughs> ну я пришел туда и там было ничего mm -hmm. ладно, лавочка у меня там где все Ну то схоже сюжет, то мы идем в ты, ты, ты у меня еще карты не мах. А ты мне купить эту карту? Mm -hmm. А не где? Ты... Что там где? О, Ой! Душа! Ты же за Ты не Идем за душу, ну я уже забрал душу. Туда можно идти вниз. Идем да, мы сюда. И зараз тут босс. А не, не могу. И это босс. Это босс. А не, это обычный босс. А не, это босс. И еще их тут. контур <трур> це на ну тут два босс сразу <трур> нормально так устроились. ладно в мене було менше ХП. Грушей не буде зараз ще й з душой дратися я все знаю. Я знаю, какие у тебя атаки. Я все про тебя знаю. Я знаю то, что ты грибочек. И тебя зовут Андрей Грибочек. Ой! Да, короче, не буду Просто про... Угу. Угу. попробую пробить просто. я знаю то, что грибочка Андрея, который, грибочек, который против меня сражается, зовут грибочек Андрея. Я все понял. Ой! Ой! Да грибочка может я и знаю, а пока я у меня. Зарванными, не скажешь. А там ничего не надо. А там закрыто. И тут закрыто. То есть это обязательный босс. Грибочек Андрей, это обязательно надо его. Хил, хил, хил. Хотя он на есть час хил. Все нормально, все добро. Все сразу будет убивать один долбиться головой, я буду ничего не Ай! Ну же! М -м -м. ай яй Ладно, сейчас мы не можем потирать хп. Я уже понял, где у них атаки, потому что они довольно легкие. И их обязательно убивать. Этих рибочек. теперь я не даю люблю Начал сингсон. Что сингсон мной робить? Кстати, это грибные какие-то, ну, они были цветные, ну, не цветные, а, ну, цветочки, mm -hmm. а зараз грибы какие-то. Может, это будет место того босса, какие-то цветочные. А, нет, не. Ну... Это... Грибочек Андрей. Мистер Андрей Грибочек. Хотя, если я еще и убью одного, тут... То... Ну, ничего, Ну, э... Ах. Окей, трапа прийти с максимальным хп. А то я не могу просто так как подпрыгнуть трапа. делается. Под них просто вот сюда и рыбак. Я уже понятаю ее до этого работы Да ты маешь, ты можешь будто типа за нами. Не знаю, там не надо. Типа мы хотелось, чтобы было способность, типа, чтобы высвободить свою душу, чтобы она воевала за тебя. И это было бы типа мини-боссом. Моя душа против мини-босса. Было бы прикольно. Ну, по крайней мере, я, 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 я. врагам сомневаюсь, то, что было бы прикольно. O nie Ja nie... Ja bogat I teraz może ci z tą Tak na reszcie, żeby mam go все ещесь я чайка амулета имба ну думаю имба эти звуки меня раздражали так ага теперь я могу пройти а теперь я Вместо цветного биома, там, до круто и сказочно, я переместился в какой-то хребной биом, там, где, сказочка, объем, где все хребочки хотят меня убить. Понятно. Но зато все жарко. буду. А, точно, у мене... Я хотів подивитися де тут купити карту і забути, що в мене нема карти, щоб подивитися, де купити карту цю. Та мене тут навіть рослини хочуть бити. То чого я скупився? Еще Ех... один босс. летающие грибы. Еще какие-то грибы, которые отправляют летающих грибов поменьше, которые еще не взрываются на <решко> О тут мы сядем на лавочку. Вокзал королевский. Может, це карта? А? О, года. Вот ну, это... ну, я не ожидал обнаружить огромный вокзал рогачей прямо на дне этого туманного. колодца. Должно быть, жуки Хеллонеста были удивительным народом. Еще бы построили огромный вокзал такой глуши. Похоже, эти опасные твари еще никого не нашли. Дорога сюда тут можно прекрасно передохнуть. Окей. Угу. Сиди лавочкой. Отдыхаем. Цена я рад, что у когда я деньги. Наконец-то у меня будет доступ к людной биомы. Надо сейчас немного. Ты, э, ты открыл уже несколько вокзалов. Ведь так, Кроха, благодаря тебе я вновь могу путешествовать по королевству. Как когда-то. С каждым новым вокзалом я чувствую, как память возвращается ко мне. Будто бы мысли вновь выходят на туннели у меня в голове. Продолжай открывать новый вокзал. И за это я буду тебе беспременно благодарен. Окей. Okay. Так. Зараз мы капельку продвинулись по сюжету. И треба нам нужно найти что-то хотя бы. Туда я надо прыгну. А я можно вот так? Оп. А, нет, тут не я так. Я думаю, то, что там это баскированная листья, типа... Ах, так хочется компас чешется получить. Вот а тут э, друг новый. Так. А тут что? Крохи дали? Медузы. Угу. Сам медуз дают нормальные маны. Але... Ох, я допугался. Ой, я не знаю. О! О, да, кура, Привет, Крофа. Я хотел э, закрываться, а ты тут у порога. Я могу предложить тебе бан банковские услуги, если, э, если интересно. Ужасно потерять все заработанное Гео. Э, э, а это дело нетрудно. если ты э, все носишь с собой. У меня в храни еще гораздо безопаснее. Я работаю банкиром уже много лет. Ни одного Гео не потеряла. Ну как, хочешь открыть счет? А, нет. Мы на не них Ох, пустой. К сожалению, у тебя недостаточно гео для открытия счета. Приходи, когда соберешь 100 гео. Тогда мы поговорим. Я надеюсь, ты никакой комиссии там не снимаешь. Окей, тут нам ничего больше работы. Но я не хочу давать свое гео, ну, но... Типа бо вона, ну, треба знаходити ці банки банке, ну, восхищаться на чи є ще багато банок Ну, ми не ставим по що? О! Ладно. Ладно. Осторожні будемо з такими. Я понял, тебе не бывает, а вот цих можна. О, проходимо. успешного хаса, я, я уже потерял пару хп. Ну, на сей, ну, ноте и капельку хлебочной мы заканчиваем. зарплату, думаю, что там за пузырьки. Давай, я пускай. Ай. Ладно. Мы уже заканчиваем. Мы богатую пришли по сюжету сегодня. то я думал ничего мы вертаемся на думаю на вокзал Бузиріки. так мы Ми сюда и на вокзал мы на вокзале и дам нам лавочку вот тут лавочка но тут же Похоже, ты тоже есть вкусности? Да, я тут набрел на примечательные маленькие грибочки, что ра растут над нами. Тут растут только на этом вокзале. На вкус просто божественные. Окей. Ищи дальше. Не буду тебе мешать. А только где <звы> Або? <звы> Не смейся. Я маленький. Всім папа, -па. на цьому ми завершуємо. Я, ну, точніше, мій головний герой буде спати на цій лавочки, зараз буде спати зараз. О. Він уже засинає. Всім папа, -па. не будемо мішати нашому головному герою спати. Він дуже втомився за сьогодні. Всім папа. -па.